Ты помнишь, как смотрел тогда, в тот первый раз? Ты помнишь? Ты обернулся на меня, заметив пролетевшего дрозда, услышала внимавший меня ветер. Тот день на годы странствий перемножь. Ты слушал диско прежде моего рождения, носил рубашки с запонками, брюки клёш. Тебя любить я обещала впредь, тебя мне все напоминало во взгляде, в быстром повороте головы. Я подошла к тебе краснее, здравствуй, тебе мои все ночи, ожидания дни, в тебя, как в прошлое свое упало, смиренно ластятся отверженные львы, ловя фонтанов брызги, отраженные в твоих глазах. Я вспоминаю, и все так же мерзну вечерами в пледе, живя ночной бессонницей тобой и прошлым бреде. Прерывистая ты дрожит озябшим воздухом, произнесенным «Я люблю вас». Эскалатор считает мои шаги. Я ныряю в подземную клеть. Открываются двери метро. Или наоборот, в другом порядке. Закрываются двери метро. Ты спрашиваешь не про то, улыбаешься на мой вопрос. Я боюсь слишком прямо улыбаться на твой ответ. Когда в бистро на Садовой торопливо я ела невкусный торт, заезженный треп проигрывает тот снова, так рыба бьется хвостом уплывающему кораблю в порт. Оставь меня и уходи, и пусть свело до боли скулы, да отпусти, я тоже отпущу твой хриплый голос и твою сутулость, забыть, что пыльную дорогу перейти, поребрик над тоннелем, что казался адом. Ты подошел, приблизился ко мне, я руку протянул, ты рядом. Перебежала перекресток, ведь знала, не поешь за мной. Не помню, было это на воле во сне, весной, зимой. Дождливый отблеск тротуарных плит, я не вернусь, рассыпан в памяти тротил. С губ ненакрашенных упрек слетит, не подходи, высокий ток загородит или уже загородил. Плохо с тобой, без тебя не легче. Поднимусь над землей, окунусь в ночную бездну, ножом по сердцу, холодной речью, лунный гладкий диск ловишь на блесны. В темном окне за навеской синей непрозрачной ткани. Пусть первым меня камень кинет, кто знает, как больно проникает вглубь и застревает в легких крючок на леске. Сойти, как с рельсов, с ребра твоей ладони, кто был на грани, пусть бросит камень. Ты скован балтийским прибоем. Ночами ты слышишь ущербный вой. Днем обволакиваешь сливочным вкусом мороженого. Я вафельный стаканчик надкусываю, наблюдаю, как тает мороженое, удерживаемое. По вечерним набережным, не чувствуя ни снега, ни ветра, отплывающей мачты я ловлю взглядом
Помню начало их движения до отплытия в заунывной воде твои слова, бегущие титры. Ты остановился, твои пальцы вонзились в серую массу волн, разъедая тяжеловесный мрамор. Я облокотилась на тебя рядом, обхватила дрожащими руками. Белые ночи растворяют снотворным, просеивая через тебя табачный дым. Воздух скрученный волторный, удавкой ты городом стал моим. Бросаюсь под машины, минуя светофоры, ища в каждом прохожем твои черты, врезаясь в препятствия без разбора, отмечая на матрице памяти. Не ты. Я думала, еще чуть-чуть, и я увижу крылья ангелов. Они раскроются, как парашют, но крылья заново не склеить. Из нот бесцветных на пипитре простыня. И если крылья подпалить, бумажный самолетик упадет на парту, а ноты сложатся закладкой угрюмым, молчаливым сфинксом. Так в детстве в угол за провинность, за пианино сажали меня. Пальцы трогают клавиши. Ты в моих мыслях, ты в моей голове лишь. Гаснет сурдининный звук фортепиано. Я сижу на краешке стула. Ты сидишь нога на ногу справа от меня, и я еще ни разу на тебя не взглянула. То, о чем думаешь, то, на что смотришь, приоткрывая сердце, первая мысль простая, безукоризненно сосредоточен ты. А мои пальцы с клавиш слетают. Вдруг шевельнулся, и ткань пиджака шевельнулась змеей за тобой. Пусть рукавом ты дотронулся только, сдерживать сердце приучен настолько, насколько жесткий пиджак ломает твой невозмутимый. Есть такое дерево, олива. Для тебя оно все равно, что для меня ива. Листья оливы, что твои ладони. Ива плачет от любого, кто ее тронет. Цвет оливы над ней в основании. Проекции твоих зрачков. Фланелевая ткань на обороте листьев ив, припухла снежной мочки, доверчивость любви, сама любовь. Олива маслянистой влагой без остатка впитывается небо, склоняясь над озером под шум мальков. Ждет ива и молчит, и ничего не требует. Маслины черным лаком сыплются на молоточки демпферных подушечек в рояле россыпь двойным прикосновением листа и кларнетовым язычком дыхание волнистой ивы. Она ведь это я, любви не просит.